Вы же вообще дебаты адвокатского профсоюза, я вообще не могу вашу позицию понять. Вот объясните мне, господин Савиц, вот что это за документы вы смотрите. Вали. Вы обыск проводите, правильно? Я считаю, что вы не можете без санкции суда проводить обыск. Не можете. Максим, услышите меня. Потому что сегодня вы следователь, а завтра вы можете быть не следователем. Будете отвечать по закону, потому что вы нарушили адвокатскую тайну. Вы не имеете права раскрывать адвокатскую тайну и рыться в адвокатских документах. Без санкции суда. У вас нет санкции суда на обыск данного адвоката. Господин Максим, вы меня слышите? Я к вам обращаюсь. Вы не имеете права проводить. Его. Господин Максим, пожалуйста, будьте любезны, покиньте помещение. Вы не можете рыться в адвокатских документах. Эти документы составляют адвокатскую тайну.

Понятно. Вызывайте еще раз милицию на туда. Позвоните, я вас прошу. Потому что, ну, это беспредел, я считаю. Сегодня пришли к одному адвокату, завтра ко второму. А господин дробяска будет свидетелем этому беспределу. А что вы скажете? Может, позовем представителей Майдана, которые будут являться свидетелями? Я считаю, что происходит преступление, Валентин правильно сказал, что их вообще можно сейчас задержать и передать правоохранительным состоял, органам. Он состоял, он состоял Пригласить. Я думаю, что надо, чтобы задержание делала следственная оперативная группа. Нет, так не задержание, а просто, просто люди зайдут. Ну, сейчас 102, 102 сейчас 102. На Майдане как следователь. Как... Наберем 102. Нарушать права не то, людей, а господин следователь, вас используют и подставляют просто, потому что прокурор не делает обыск, хотя тут присутствует. Вот. И он не будет отвечать. А в тюрьме будете сидеть вы с вашими коллегами, которые а делают у него обыск. Обыск злочина бездеяльность. Он, если видит нарушение, он должен препятствовать. Еще он потеряет работу. А тот, кто делает обыск у адвоката, будет сидеть в тюрьме, посмотрите. Время придет. Через год, через два, через три нарушения эти все, ну, это злостные нарушения, понимаете, что вы делаете. Более того, это помещение принадлежит гражданину Литвы, иностранца. Вы не позвали сюда консула. Я вам об этом предупреждал, что он литовец. Он вам тоже сказал. Вы не позвали консула сюда. Почему вы молчите, господин прокурор, следователь?